Сегодня во всем мире отмечают Международный день жестового языка. Дата, призванная обратить внимание на его значение в жизни многих миллионов глухих и слабослышащих людей. В республике таких насчитывается порядка 5000 человек. Башкортостан, кстати, стал первым среди российских регионов, где в настоящее время разрабатывается специальная башкирская азбука жестов. Подробнее об этом, а также о людях, способных понимать без слов, в материале Артура Шамсудинова. Чем могу помочь? Записаться на прием к онкологу. Пятница, 8:30. Сейчас позвоню. Понимать людей даже не с полуслова, а с полужеста. Ее работа. Кира Нугаева – диспетчер в Центре сурдопереводов. Ее основная задача – связать глухого со слышащим. Девушка общается на языке жестов по видеосвязи и уже по обычному звонку передает информацию адресату, а затем наоборот. Записаться на прием к врачу, вызвать слесаря, заказать воду, либо экстренный случай. Беременные женщины глухой, роды. Например, схватки начались, и нужно было срочно вызвать скорую помощь. Это было ночью. В эту профессию девушка пошла не просто так. Оба родителя Киры глухие. А потому понимать без слов она училась едва ли не с самого рождения. У большинства тех, кто работает в этом центре, похожая судьба. В обществе глухих людям помогают социализироваться. Одна из наболевших проблем – сложности с трудоустройством. Далеко не каждый работодатель готов взять неслышащего сотрудника. Общаться сложно. Обязательно нужен переводчик рядом. В банк, то есть в пенсионный фонд очень сложно. Процесс идет общения. Общение – главный барьер на пути этих людей. Жительница Дюртюлинского района Любовь Саетова помогает преодолевать его с помощью своего блога. В интернете женщина пересказывает новости, фильмы и спектакли и даже поет песни. Разумеется, все на языке жестов. Как вас зовут? Р. Да. Р. Тур. Артур. Отлично. Все, вы талантливый ученик. Во время беседы председатель общества глухих попросила съемочную группу снять маски. Так большинству слабослышащих проще понимать оппонентов, ведь почти все из них научились читать по губам, рассказывает Ольга Шевнина. Если профессионально и без акцента разговаривать на нем, то у нас есть высшее учебное заведение, где готовят людей с нуля. Это Екатеринбург, Москва. Вы получаете высшее образование и профессию переводчик жестового языка. Также наше региональное отделение совместно с Министерством труда по программе «Доступная среда» проводит обучающие курсы жестового языка, которые абсолютно бесплатно. Там вы можете научиться навыкам общения жестовому языку. Язык жестов – такой же полноценный способ общения со своей грамматикой, лексиконом и даже акцентом. Существует русская дактильная азбука, в которой каждому жесту одной руки соответствует буква языка. Однако в башкирском алфавите звуков больше, а потому в Уфе начали разработку специального национального языка жестов. Изучать его можно будет с помощью приложения, которое сейчас создают программисты. Эти специфические звуки в себе порождают необходимость создания специфических дактилей для алфавита и как жестового компонента при словообразовании и при построении предложений. Ежегодно в последнюю полную неделю сентября в мире отмечается Международная неделя глухих. В республике насчитывается около 5000 инвалидов по слуху. Почти половина из них владеет языком жестов. Несмотря на трудности в коммуникации с окружающими, эти люди стараются вести обычную жизнь и нередко работают продавцами, таксистами, поварами. Сами глухие говорят о себе так. Они не слышат мир, они его видят. Артур Шамсудинов, Артур Ханов, Виктор Меренков и Ильдус Камалеев. Новости.